Всем привет, вы на канале N5 Двайн Гараж. Сегодня у нас в ролике автомобиль Sanyong Kairon дизельный. Значит, запланирована замена сигнализации. Сигнализацию будем ставить с автозапуском. Приобрели вот такую Starline A91. Значит, у нас установлена сигнализация тоже Starline B6. Значит, нам понадобится схема подключения Starline A91, также схема подключения B6. Скачали точки подключения. Значит, сама сигнализация куплена на Авито. Вот такое у нее состояние. Она аккуратно демонтирована. Полный комплект. Что ж, все, переходим к установке. Итак, значит, мы немного разобрались в схеме. Перепиновывать нам нужно разъем X3. Мы его подписали, какие провода меняются. Ну что ж, все, переходим непосредственно к сигнализации. Значит, чтобы добраться до щитка для комбинации приборов, надо снять вот эту вот часть. Здесь будут саморезы. Их откручиваем, отгибаем. И идет доступ вот здесь вот еще саморез, который крепит непосредственно вот эту панель. Здесь все на защелках. Опа. Опа. Вот такие пистоны. Значит, дальше откручиваем саморезы. Кстати, сюда. Значит, это все держится остальное на пистонах. Здесь всего 3 самореза. Раз, два, три. И потихоньку шатая, все это дело вытаскиваем. Но нам вытаскивать это не обязательно. Тут нам, в принципе, только достать вот до этого самореза надо, чтобы открутить панель. Так, откручиваем верхнюю часть козырька торпеды. И нужно маленькую отвертку крутить вот этот саморез. Все. Смотришь? Да. Так. Так. Все. Итак, сейчас будем извлекать сам щиток непосредственно. 4 самореза, 2 слева, 2 с правой стороны. Откручиваем. Светится сюда. Ага. Так. Откручиваем нижнюю панель под рулем. Значит, саморез здесь. Вот здесь вот гайка должна быть, но ее почему-то нету. И еще несколько саморезов вот здесь снизу. Ты так говоришь, да? Трос как на мотоцикле крепится. Опа. Здесь еще металлическая пластина. Ее просто откручиваем. Все, значит, сигнализация у нас находится вот в этом месте, над педалью газа. Значит, сейчас мы снимем все хомутики, расщелкнем и до нее доберемся. А X1 вообще похоже не будет, это даже ничего. Ну и отлично. Нет блокировок никаких. Еще распутать надо сначала тут все.
Значит, мы сейчас вытащим полностью все разъемы и попробуем завести автомобиль. Если блокировок никаких нет, ну, в принципе, и по разъему нет, то продолжим монтировать новую. Так, выбираем основной разъем. Все, давай попробуем завести. Ну все работает, можно глушить. Так, немного мы провода подразобрали. В принципе, уже нашли, где какие точки за что отвечают. Вот, значит, замки. Идет сирена, двери. Значит, плюс. И желтый, это должен быть зажигание. Итак, значит, первым делом начинаем мы сращивать новую сигнализацию к старой существующей проводке. Начнем мы непосредственно с поворотников. Значит, за поворотники в новой сигнализации у нас отвечают два провода. Значит, провод у нас желто-зеленый и провод желто-черный. Здесь, в принципе, те же самые провода, поэтому мы вот в этом месте сейчас все перекусим и соединимся. Почему мы именно делаем так? Мы хотим старую проводку установить в газон. Кстати, он есть на канале, так что подписывайтесь. Будем ставить старую вот эту сигнализацию без автозапуска в газон устанавливать. Все, продолжаем. Значит, мы будем делать провода скрутка, термоусадка и паяльник. Защищается не больно хорошо. Во-первых, на улице у нас отрицательная погода и в гараже. Да, и плюс все провода в изоленте, плюс они старые. Так, сейчас сразу термоусадку оденем. Давай мне 2 штучки. Так, соединяем. Значит, у нас зеленый-черный, зеленый-черный. По большому счету не принципиально, но постараемся сохранить цветовую гамму. Итак, следующий у нас провод — это сирена, серый провод. Значит, по колодке у нас он вот здесь расположен, на старой сигнализации в другом месте. Значит, выравниваем. Так, и вот здесь. Подключаем непосредственно двери. Это у нас вход дверей минус. Старая, это новая. Так. Включаем оранжево-фиолетовый концевик тормоза. Вот эти два провода. Провод у нас оранжево-белый концевик багажника. Радует еще то, что цвета проводов одинаковые на обоих сигналках. А так у нас практически, можно сказать, полтон. Мы бы и непосредственно колодку бы не перепиновывали. И было бы проще, но она просто по размерам чуть меньше. Поэтому нам приходится переподключать сами провода. Потому что колодки чуть меньше. Не хватает здесь буквально 2 пинов. Итак, следующий провод у нас оранжево-серый. Отвечает он за капот. Также одновременно с этим он отвечает за температуру, за датчик температуры, который монтируется под капотом, но об этом чуть позже. Пока соединяем эти провода. Температурный датчик он нужен, в принципе, для автозапуска, для реализации автозапуска по температуре наружного воздуха.
его можно настроить, и автомобиль будет непосредственно запускаться по достижении заданной температуры наружного воздуха. Там минус 5, минус 10, минус 15. И можно поставить автоматический прогрев. Здесь у сигнализации есть еще небольшой нюанс. Выставление режима автомат либо механика происходит путем замыкания вот этого провода. Это у нас 4-й тоненький черный минус непосредственно на минусовой пин. Замыкаем, и тем самым у нас сигнализация превращается в автоматическую коробку по настройкам. Итак, петельку мы соединили, спаяли на термоусадку. Значит, у нас здесь остается по старым проводам только минус. Сейчас будем соединять и уже начнем непосредственно подключать автозапуск, то есть к замку зажигания провода. Итак, значит, сейчас будем подключать непосредственно питание сигнализации. Это красный провод. В замке зажигания провода идут красно-белые. Вот в эту точку. Сейчас будем цеплять. Сейчас мы будем подключать провод зажигания 1. На сигнализации он чисто желтый. На замке зажигания синий-красный. Подключаем. Итак, сейчас соединяем провод от зажигания 2, синий на сигнализации и чисто красный на замке зажигания. Следующий провод у нас на сигнализации зеленый и синий на замке зажигания. Это у нас аксессуары. АЦЦ провод. Итак, у нас остался один провод. Это провод белый, отвечающий за стартер. Мы его перекусываем. Так вот. Итак, черно-желтый провод мы будем толстый соединять с белым проводом, идущим непосредственно на стартер, а черно-желтый, но тоненький, к замку зажигания. Сейчас мы соединяем провод, идущий непосредственно на стартер. От сигнализации это утолщенный провод, черно-желтый. Соединяем. Так, а сюда тоненький провод. Термосадку. Ну, в принципе, все мы основное подсоединили. Сейчас здесь дополнительно еще замотаем изолентой и будем проверять уже непосредственно саму сигнализацию. Подключим к ней, конечно, непосредственно антенну, светодиод, датчик удара. Ну, я думаю, просто переключим сейчас с этой сигнализации и переходим к стадии проверки. Итак, здесь, значит, мы все заизолировали, облагородили провода. Подключаем к замку зажигания непосредственно. Так, подцепили. Все, теперь, значит, подцепим периферию. Так, датчик удара подключаем. Болт-он. Так, теперь сама антенна. Антенна у нас первый разъем. Так, светодиод у нас идет следующим разъемом. Итак, кнопка валет. Мы ее используем от новой сигнализации. Ну что ж, все. А, нет, не все. Значит, соединяем замки. Здесь мы ничего не перепаивали. Все, болт-он. И, значит, управление запитано по минусу. Тут этот провод. Соединить с минусом сигнализации. Значит, радиомодуль, саму антенну мы переподключили. Сейчас настало время подключать аккумулятор.
Сейчас подключим аккумулятор, посмотрим сразу аварийку. Должна сработать. Все. Итак, значит, сделаем опрос. У нас как раз открыт капот. Это на самом деле так. Открыта дверь и открыт багажник. Ну что ж, все, переходим непосредственно к проверке сигнализации. Нас интересует в данном случае автозапуск. Значит, для начала сбросим все к заводским настройкам, таблицу номер 1. Значит, при выключенном зажигании нажать северусную кнопку 9 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Включить зажигание. Прозвучат 9 сигналов сирены. Нажмите серую кнопку 1 раз. Нажмите кнопку 1 брелка. Значит, тем самым действием мы сбросили таблицу номер 1 к заводским установкам. Значит, смотрим, что у нас какие функции в таблице номер 1. Так, длительность импульсов управления замками дверей. По умолчанию стоит 0,7 секунд. Проверяем. В принципе, хватает. Все закрылось. Все открылось. Автоматическое управление замками дверей. Отключено. Оставляем так. Обход салонного света и задержка активации датчиков при включении охраны. Без задержки. Оставляем. Автоматическое включение режима охраны и алгоритм обработки сигналов дополнительного датчика. С запиранием замков двухуровневый доп. Датчик. Ну, пока оставим, потом посмотрим. Автоматическое перевключение режима охраны. С запиранием звонков. Вот что сейчас и случилось. Дверку никто не открыл. Замки закрылись. Алгоритм и длительность работы выхода на сирену. На сирену 100 миллисекунд. Оставляем. Световая индикация открытых дверей. Отключено. Оставляем. Алгоритм работы выходов блокировки при включении режима антиограбления. Режим антиограбления выключен. Оставляем. Далее. Алгоритм экстренного выключения сигнализации. Без пин-кода. Оставляем. Активация выходов на блокировку двигателя. НЦ нормально замкнуто. Оставляем. Двухшаговое выключение блокировки двигателя. Отключено. Оставляем. Алгоритм дополнительного канала номер 4. 1,60 секунд при выключении охраны. У нас ничего не подключено, так что оставляем. Дополнительный канал номер 1 тоже оставляем. Да. Доп. Канал у нас ничего не подключено, все оставляем без изменений. Самое основное нам настроить это дизель, включить, и управление по напряжению. Для этого переходим в таблицу номер 2. Сейчас мы ее найдем. Здесь вот она. Значит, программирование параметров запуска двигателя. Таблица номер 2. Значит, для начала мы ее, наверное, также сейчас сбросим на заводские установки. Так, сброс на заводские. При выключенном зажигании нажать сервисную кнопку 10 раз. Раз, 10. Включить зажигание. Выключать зажигание. Ты не снял Машина сигнал. на охране, да. Машина оказалась на охране. Надо открыть, дверь открыть. Дверку открыли, сели в машину. Значит, заново. На выключенном зажигании сервисную кнопку 10 раз. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Включить зажигание. Нажмите сервисную кнопку 1 раз. Нажмите кнопку 1 брелка. Все, выключаем зажигание. Все, сбросили до заводских настроек. Значит, теперь считаем, какие тут функции. Продолжительность работы турботаймера. 1 минута оставляем. Он и стоял все время на 1 минуте. Продолжительность работы двигателя после дистанционного запуска. 10 минут. 30 минут. Думаю, наверное, сейчас посду. Пока оставим для теста. Это а потом, мало 10. Ну, для теста оставим, а там переключим. Значит, главное выставить вот эти. Ну, давай. Интервал автоматического запуска двигателя по таймеру 2 часа. Но пока для теста оставим. Потом, если что, я переделаю под себя.
Автоматический запуск двигателя по температуре на -5 стоит. Да, здесь я еще сделал небольшую ремарку. Датчик температуры мы не подключили. Сейчас мы к капоту вернемся и подключим. Там, в принципе, процедура несложная, но температуру оставим пока по заводу. Да, пока. Режим запуска двигателя с включением режима охраны, без включения режима охраны, с включением режима охраны. Состояние стоек сигналов при работающем двигателе. Я бы выключил, чтобы... Выключены. Да. Оставляем. Запирание замков дверей при остановке двигателя при включенном режиме охраны. Выключено. Алгоритм работы выхода. Синий провод, шестиконтактного разъема. Дублирование аксессуаров. У нас так и есть Оставляем аксессуары. пока. Дизель с прокрутки стартер 0,8 секунд. Вот его, наверное, поменять, наверное, надо на 6 секунд для дизеля. Давай так. Эту Значит, функцию. функцию дизель 10 тип двигателя мы выставляем дизель, задержка 10 секунд. Значит, длительность прокрутки стартера тоже поставим 6 секунд. Контролирование работы двигателя оставим пока по напряжению, потому что мы ни генератор, ни тахометр, ничего не подключаем. Хотим проверить, будет работать или нет. Если не будет, то будем подключать. Но, в принципе, должно работать. Активация поддержки зажигания при работающем двигателе. Автоматически при выключении зажигания. Оставляем. Ну все, больше нет функций. Ну все, переходим тогда к программированию. Значит, пока изменим только две функции. Значит, нам 9 и 10. Значит, где у нас? При выключенном зажигании нажмите сервисную кнопку 6 раз. Раз, два, три, 4, 5, 6. Включить зажигание. Нажимайте сервисную кнопку для продвижения по функциям от 1 до 12. Значит, нам сейчас 10-ю функцию. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И надо нажать нам третью кнопку брелка. 10.3 выбрано. Все правильно. Ожидание включить. Да, выключить зажигание. Значит, 9-ю функцию. Значит, опять нажимаем 6 раз кнопку. Включаем зажигание. Теперь нам надо выбрать 9-ю функцию, 9 раз нажать на кнопку. Семь, 8, 9. Нажимаем длительно. Выбрано 9.4. Все, выключаем зажигание. Так, значит, проверяем, как у нас работает зажигание. Ставим на сигнализацию. Значит, удерживаем первую кнопку и третью. Стартер. Так, задержка 10-секундная. Все. Запуск заработал. Все, открываем машину. Открываем дверь. Садимся. И сейчас зажигание провернем. Убираем. Все, перешли в обычный режим. Но этот режим нас не устраивает. У нас стартер прокручивает ровно 6 секунд. Поэтому сейчас мы будем подключать непосредственно управление по генератору. Итак, будем, значит, подключать мы управление по генератору. Это у нас желтый провод, правый разъем на щитке приборов. Щиток приборов у нас уже откручен. Найдем правый разъем и желтый провод. Да, вон его уже видно. Паяльник у нас подостыл. Итак, провод мы протащили от панели.
Протащили его. Значит, у сигнализации управления по тахометру это серо-черный провод. Все, сейчас мы его как раз подключим. И перенастроим сигнализацию. Уже управление будет не по напряжению, а по тахометру. По генератору. Да, в смысле, по генератору. Итак, для проверки мы все подготовили. Сначала проверим, если все будет работать, то после этого здесь облагородим, поставим на хомуты. Пока повесим обратно шток прибор. Так, сейчас мы изменим функцию номер 11. Что это такое? Сразу минус появился. Итак, как мы поняли, есть определенные тонкости, скажем так, недосказанности по подключению непосредственно генератора. Вот, для того, чтобы сигнализация в мороз могла 100% завестись, выставляется максимальное время прокрутки стартера 10 секунд, но контроль запуска ДВС должен быть по тахометру, то есть в момент появления плюс 12 в нем стартер отключится. В момент прокрутки стартера, вот есть как раз самый нюанс, на управляющем проводе, который идет на панель приборов желтый, к чему мы в принципе сейчас только что подключались, в правом белом разъеме, не появляется плюс 12, поэтому сигнашка или сигнализация не видит момент пуска двигателя и крутит стартером все 10 секунд. Заранее вот есть решение проблемы, а в частности нам понадобится 5-контактное реле, и вот такой вот схемой его необходимо подключить. Значит, здесь нам поясняют, как это дело работает. На выключенном моторе управляющий провод генератора всегда минус. При включении зажигания на катушке появляется плюс, и она размыкает 30-й контакт. То есть сигнализация не видит ничего и начинает крутить стартер. Как только мотор запускается, на генераторе пропал минус, и катушка разомкнулась, подав плюс 12 с 87-го контакта на 30-й. Все просто. И 100% работает. Ну что ж, согласно этой схеме, сейчас будем подключать. Итак, схему мы собрали. Значит, взяли мы плюс зажигания 1, желтый провод на сигнализации. Дальше, значит, у нас провод на генератор идет вот эта колодка. Нижняя колодка идет управление непосредственно сигнала на сигнализацию. Ну что ж, все, пробуем. Все четко. Ну что ж, все у нас получилось. Все отлично работает. Сейчас мы эту схему с реле запаяем. Непосредственно схему подключения я прикреплю фотографией, как мы это подключили. Ну что ж, все отлично. Все работает. Открывай машину. Все, открыли. И теперь либо мы можем зажигание ключ повернуть. И убираем тормоз. Все, автомобиль перешел в обычный режим. Можно выдвигаться. Ну а в нашем случае мы продолжим собирать автомобиль. Итак, эту схему мы запаиваем теперь. Проверили, все работает. Все отлично. Итак, значит, мы здесь все облагородили. Саму сигнализацию мы убрали в это место. За ней все закручено, значит, здесь все откручивали, все затянуто, на стяжки на французский, сейчас мы их откусим. В принципе, здесь все. Останется нам собрать декоративные элементы и переходим под капотное пространство. Итак, значит, мы отсоединили кнопку капота, она вот здесь находится. Сейчас в этом месте будем зачищать и непосредственно будем припаивать саму термопару или температурный датчик. Дальше этот датчик вот сюда прикрутим к патрубку охлаждающей жидкости антифриза. Итак, мы вот так установили температурный датчик, стянули его стяжкой. Значит, давайте проведем проверку. Для этого нажмем кнопку, закроем и посмотрим, что на брелке. 17 градусов у нас сейчас. Ну все, сейчас отлично.
Нижнюю панель уже поставили. Докручиваем последние штрихи. ОБД тоже разъем затянули и вернули на место все положения. Открыть багажник и заправочная горловина. Так, все, всю панельку мы собрали, защелкнули. Все. И все село. Здесь так было. Ну вот и все, в принципе, мы все собрали. Все отлично. Запускаем автомобиль. Выдержка 10 секунд. Накал свечей. Все четко. Дальше. Все. Теперь вставляем ключ зажигания. И снимаем ручник. И снимаем ручник. Все, автомобиль перешел в движение. Ну, у нас на этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки. Все. Всем удачи!